Добрым утром. Так, ну что у нас тут? У нас тут все засохло. Такая кошаки там ходят всякие. Это противоположный берег. Не, на улице пахнет непонятный. Тут дожди опять лил всю ночь. И сегодня вечером уже вроде морозить начнет наконец. Кот меня сбил, блин. Так. Каминчик у меня уже топится. Кстати, да, про тепло. У меня выключено все. Вообще и в комнате выключено. Один камин сейчас поставляет тепло в дом. При этом у меня открыто окно. Там провод выведен. И это отдушина открыта полностью. И там внизу отдушина чуть-чуть воздух вылетает. Сейчас камин тянет вообще сюда. Холодный воздух. Ну чё, блин, вообще камильфо. Сейчас опять крыша там покапала. Меня так это расстраивает, блин. Хочется их заделать быстрее. Я про одно начал, переключился на другое, да, как обычно. Ну-ка, что тут? Тут все как... Сейчас маяки извлеку. Эти достать надо и все. Цемент, ну в Африке цемент. Один раз у меня какая-то фигня была, вот он мягкие стены счищал, это да. Это позавчерашнее уже. Это уже все, уголок какой. Фу, какой-то запах с улицы, фу-фу-фу. Ну и там сохнет все. Так. Вчера отбегал. Хорошо, что-то хотел сказать по поводу... я хотел по поводу камина сказать. По поводу, я хочу отделять же его. Отсечь-то. И тут у меня мысли проскользнули. Может разобрать его на какую-то часть. Вот настолько, как бы кирпичи. Сниму вот эти зарезанные. Ряд. Да еще ряд надо снимать. И зарезанный можно вставлять. Тогда, блин, получится слишком большой зазор. До трубы сделать обход, туда. Потому что то все тепло, которое собирается через вату, вот оно куда девается? И так оно... Мне вот... Как-то вот у меня непонятная дилемма. Надо, не надо. Блин, тогда вся красота срежется настолько. Так-то я разбил потолок в него. Ввел и все. Можно рамку сделать, да? Железную, чтобы на него зацеп сделать потолка. А к нему приделаться, чтобы она вниз просто не опускалась. И она будет дистанционно висеть. Ладно, потом будем с этим думать. Так, ставить буду маяки. Сейчас все здесь разбирать буду. И буду выставлять маяки. По факту вот такой кусочек, конечно, поклевать, если окно переместить сюда. Ладно, по факту. Клево так становится прям. Она белеет еще и становится вообще круто. Вот уже эта стена сделана. Уже не видно этих палочек, деревяшечек. Она самая такая чепушовая стена, здесь мне не нравилась она. И кита чепушовая там тоже она. Вот эти хорошо фронтоны залиты.
Так, решил я сразу все сделать. Нахрен все убрал. Осталось только это отвести. А то это все замерзнет, как всегда, стемнеет, потом здесь бегать. Хочу показать, как тут обвалилось-то масштабно. Вот как тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, короче, что, здесь ползет, может удерживаться. Тут, там хана. Бордюры. Тут А вон, как, смотрите, как дренаж работает. Это вот со всего дома вода сюда уходит. Ой, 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 мягко. С какой скоростью поток. Отлично. Знаете, я сейчас смотрю на это все и понимаю, что можно было еще яму разбабахивать еще больше. Мы это еще обсудим, кстати. Подъехать можно отсюда будет маленькому трактору. Ой, да. А с другой стороны, блин. Ладно. Что такой мерзкий? Сюда. Сейчас вечером примерзнет, это все отскабливает. Вот тоже обильно фигарит. От дома всю воду отводим. С этого смачно идет, конечно. Потому что здесь труба отсюда и труба отсюда. Две трубы объединено. Все равно открытые водосливы я сделаю сюда, с крыши, чтобы стекало. Ну, это по плану. И в этом году корячится то, что, наверное, подшивать ничего не буду. Другие планы чуть-чуть. Intervention, divine intervention, Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again with a smile. But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon. I only have what's right in front of me. Сейчас будем фары смотреть. А ты куда пошел? Да я пойду посмотрю вообще, граница у них есть. Граница есть. Ключ на границе переломлен пополам. Так. Там не видно, да, за машиной, за Хондой. Или видно? Так, я осуществил это вторжение. Забытый звук. Всегда на грани. Так, где мои цветы? Да, фронтон уже говорил, что завален туда наклон, и там получается вот такой слой налепливают. Compromise, compromise, compromise. Improvise, improvise, improvise. Vacation and pure introspection. There is nowhere else to go, so I'll be coming home to you. Yourself.
compare to the happiness that's just around the corner. А еще вот ночевали. И там все наскатывалось. И барухтанщиков не почистить, потому что и землю я буду по ходу дела дрыгать. Пойду лопатой сейчас шмалять вон там. Ну вот, оторвался по возюкам. Надо понимать, что первая, она идет, чтобы камешки все собрать. Потом это все шмякнуть, а потом уже водить. Потому что начинаешь зерном с этим водить. Ну, нормально. Начал-то вот там вот фигней заниматься. Ну, на 2 слоя я сделаю. Не буду я тут ничего заморачиваться. Второе пройду, соскоблю просто шпателем. И пройду нафиг чистовую, и все. А потом слегка шкуркой крупной. И больше тут куда-то. Ну, швы, понятное дело. Серега здесь меня получается. Хоть гости были все. Максимка в кои-то веки заехал. Сам, без звонка. Все, здесь все выставил. И тут у меня проблема вот возникла, да. Буду думать. Ну, я, скорее всего, поставлю вон лестницу. Лесасы, у меня там треугольники есть. Доски кину, как кладку вел. И это колобашка. Ну, видите, как это все происходит? Она закрутилась и туда, соответственно. Надо будет окно в обязательном порядке заделать. Все, я нафиг. У меня выходной. Хватит. Лентяй. Ребята, кто догадается, что это? Я. Какие могут быть вариации?